С самого утра мы побывали на сопке героев. Там уже были несколько сотен человек. И то, что они увидели, мягко сказать, удивило собравшихся. Оказалось, вечный огонь в нашем городе совсем не вечный. Официально праздничный митинг начался на мемориале «Вечный огонь». Поэтому недоразумение с огнем на сопке героев быстро забылось, когда поздравлять ветеранов с Днем Победы вышли дети, которые, к счастью, о войне века прошлого знают только из художественных фильмов. Звучал детский голос, и покатили слезы из глаз ветеранов. Многие из тех, кто пришли на праздничный митинг в годы войны, сами были такими же юными. Правда, повзрослеть пришлось уж слишком рано. Пахали, вот на сами женщины и мы подростки, вот во всех во всех участвовали в мероприятиях и уборки э, урожая, и расчищали дороги, вот где вот шли вот эти машины, вот военные солдаты все нас вот с лопатами заставляли работать, все даже в школу не ходили, потому что давали нам какие-то дни, чтобы вот мы участвовали в, в этих. О том, что чувствуют сегодня в день Победы, рассказать нам на камеру согласились. Немногие ветераны, не потому что не хотели, а потому что трудно выразить словами то, что до сих пор болит в душе. Но строки стихов говорят за них. А по ночам вам до сих пор бои под бугом где-то снятся, и мессеры строчат в упор, и из ваш бинки не подняться. Зовет в атаку лейтенант, но тут же падает, сраженный. А дома долго будут ждать, но лишь дождутся. Охоронный. до 1945 года 9 мая в нашей стране был самым обычным днем и вот уже 67 лет это самый главный национальный праздник в нашей стране и приходится вспоминать первые дни победы, которые были радостные, счастливые, вокруг развалины, недостатки, тяжесть на груди, в груди и в сердце, но светлое будущее впереди таким, как оно сегодня у нас есть. За ценой тогда больше, чем полвека назад, действительно не постояли. Великая Отечественная война стала последним, самым трагическим событием в жизни порядка 30 миллионов человек. Всем им в знак уважения, благодарности и вечной памяти крымчане возложили венки и цветы. А это кадры с праздничного митинга на сопке героев. Здесь мероприятие прошло ярко и торжественно. 9 мая – это не только праздник победы, это праздник памяти. Сегодня каждый ветеран до мельчайших подробностей вспоминает, как и где застала его долгожданная победа. В 1945 году, 9 мая, мы в казарме находились. Ребятишки, офицер-воспитатель. Пять утра нас разбудил шепотом. «Ребятки, поднимемся!» Дежурный офицер-воспитатель у нас, военных воспитанников – все подскочили, ничего не поймет. Она говорит, война кончилась, победа. Что мы тут творили? Подушки в зенит, по кроватям. Ну что, нам 13-15, самые старшие были, а то и 9-10 лет. Такие были роты. Бесились, орали, прыгали. А многие, у кого отцы остались еще тогда на фронте, навек, стояли вот так в рыданиях. Уже я работал трактористом. День и ночь работали в поле. 9 мая утром рано ждали повозку, приедет водовозка, который воду подвозили. Приедет и что-то привезет там покушать. Холодно было. Но приезжает одна повозка, водовозка, и больше никого. И говорят, ребята, день победы. Так мы завели трактора и папашни с радостью с такой. Со слезами на глазах, если честно. Со слезами на глазах. Я всегда плачу. У меня деда нету, отца нету, и другого деда нету. Так что есть что вспомнить. Я всегда каждый год сюда приезжаю. Я всегда плачу. Вижу пожилых с большинством вот, множеством э, наград. Я не могу, я преклоняюсь, я преклоняюсь перед ними. Это они. Это они все для нас сделали. На сопке героев по традиции выступили представители местной власти, депутаты ЗСК и, конечно же, военнослужащие. Для них День Победы – праздник особый. День Победы – это праздник всей страны. Огромное спасибо вам, наши ветераны, за то мирное небо, в котором живут последующие поколения за то, что мы не знаем запаха войны. Мы сегодня скорбим вместе с вами и вспоминаем тех, кто не может присутствовать на этой площади здесь. Нынешнее поколение офицеров воспитывается на вашем мужестве и вашем подвиге. Разрешите мне от воинов Крымского гарнизона поздравить вас с этим праздником, пожелать вам крепкого здоровья и пожелать находиться на этой площади как можно больше лет. Слава и слава живым. Сеть магазинов «Универсал» – отличный выбор для тех, кто стремится изменить свою жизнь к лучшему. Только здесь представлен электроинструмент во всем его многообразии, а также сварочное оборудование, деревообрабатывающие станки, газа и бензогенераторы. Все необходимое для отопления и водоснабжения – культиваторы, мотоблоки, косилки, велосипеды, скутеры и мопеды. Сеть магазинов «Универсал» поможет вам избежать лишних затрат времени и денежных средств.